Здравствуйте, меня зовут Артем Костерев, мне 15 лет. Я обожаю свое хобби, и это монтаж кино, как ни странно. Также я работаю с музыкой в программе FL Studio. У меня есть домашние животные, это муравьи, также мадагаскарские тараканы, и почти у всех есть кошка. Я с пацанами часто гуляю по заброшкам, гуляю, чтобы записать видео. К сожалению, у меня 5 подписчиков на ютубе, но я снимаю не для фанатов, а просто для себя. Я раньше ходил на кикбоксинг, сейчас уже не хожу. Профессионально плаваю, обожаю кататься на лыжах, также на коньках. Ну, на коньках слабо, потому что я только и научился на них кататься. И люблю гулять, кушать логично и гулять с папой. Всем пока.